Ты устал, все устали. Я не устал. Я могу до завтра утра. Я уже видел некоторых, что спят, зевают. Да. Еще один вопрос. Последние наши 2 мероприятия, которые мы проводим, были посвящены одному суперпродукту, да? О котором ты знаешь не понаслышке. Баулайф. Да? Окей, догадался. Я бы хотел, вот, чтобы ты сейчас сказал 5 таких sales points, причин, по которым, например, я или кто-то любой другой должен купить этот продукт себе. Да? Вот никто не знает 5 причин. Окей? Je ne sais pas si je vais transmettre 5 points, mais je vais vous transmettre ma vision avec ça, mon attitude avec ça. Чтобы было легче им в работе. Не знаю, передам ли я вам 5 этих причин, да, но я скажу вам свое отношение. D'accord. Premièrement, en tant que produit. Во-первых, как продукт. Ceux qui ont écouté la présentation complète de William. Те, кто слушали полную презентацию Уильяма относительно Баулайфа, qui ont regardé sa vidéo. Или те, кто смотрели его видео на русском. C'est excellent. Это восхитительно. Это шикарно. Для меня, кто знает этот продукт, это нечто прекрасное, шикарное. Ты не можешь слышать это, видеть это и не захотеть взять этот продукт в первую очередь для себя. Я не буду вам говорить, с вами говорить как ученый, я не ученый. Но некоторые вещи я знаю, я понимаю. Aujourd'hui, la tendance Сегодня тенденция в плане здоровья, pour développer le potentiel de santé de l'être humain, чтобы развивать потенциал здоровья человека, c'est au niveau de renforcer le système immunitaire. Укрепление иммунной системы. Ça passe par les antioxydants. Это проходит через антиоксиданты. Et ça passe par le fait И проходит через тот факт, de что maintenir en super forme nos bonnes bactéries dans nos intestins. В прекрасной форме поддерживать микрофлору нашего кишечника, бактерий. Детоксикация, nourriture des bonnes bactéries. Кормить хорошие бактерии. Et ça aussi, ça agit sur le système И immunitaire. это также влияет на иммунную систему. On absorbe aussi mieux les éléments усваиваем также лучше comment dire, positifs все pour la santé qu'on a полезные besoin. питательные вещества для здоровья, которые нам нужны. Pour faire court, И коротко, если говорить, le Baolife, Baulife, pourquoi ce produit pendant 7 ans avec notre compagnie, c'était le produit phare. Этот продукт в течение 7 лет в нашей компании был ведущим продуктом. 90% du chiffre d'affaires, c'était ce produit. 90% товарооборота мы делали с этим продуктом. Des témoignages incroyables. Были невероятные отзывы. Nous-mêmes, Мы on сами, entendait les témoignages. когда мы слышали от людей отзывы, свидетельства, мы D'accord. Ça fait вообще bientôt 3 ans qu'il n'est plus sur le marché. уже почти 3 года, как его нет на рынке. Les gens le réclament toujours. Люди постоянно его требуют. C'est la première fois en 25 ans network. Первый раз такое вижу за 25 лет в Et сетевом. on a compris pourquoi il a tant d'effets. Почему он так сильно влияет? Parce qu'il agit sur le Потому centre. что он действует на центр, я говорю своими словами вам, sur le centre de la santé universelle de l'être humain, универсальный центр здоровья человека. Et les bactéries. Антиоксиданты и бактерии. C'est le centre de tout. Это центр всего. Il y avait déjà à l'époque Bouddha qui disait, Во времена Будды, когда-то, да, Будда, comme elle a dit, mais elle a dit si tes intestins vont bien, ok, tu seras en bonne santé. не помню в точности, как он выразился, да, но даже Будда говорил, если у тебя все в животе хорошо, то и все вообще в жизни хорошо, кишечник. Le produit est facile à prendre. Продукт очень легко пить. Faites pas dans un verre avec la cuillère. И не делайте это в стакане с ложечкой. Prenez, videz un flacon. Baolife, par exemple. Допустим, возьмите пустую банку от Баулайфа. D'accord. Vous mettez votre cuillère à soupe. Насыпайте туда свою эту столовую ложку воды, потрясите, как шейкер, Et là, vous buvez. и пейте. C'est top. Это топ. Pour la première fois depuis 2 ans et demi, je l'ai fait ce matin. За 2,5 года я сегодня с утра выпила. Alléluia. Аллилуйя. Et donc, le produit, c'est un produit alimentaire. Это пищевой продукт. D'accord. C'est un accompagnateur Это ваш спутник. Pour notre santé. Спутник для нашего здоровья. Quand il y a eu la réunion le premier jour avec William, первый день у нас было собрание с Вильямом. il y a eu beaucoup de questions. Много было вопросов. Par rapport à Baolife et Revitablou. Относительно Баулайфа и Ревитаблю. Sur guérir ça, guérir ça. Насчет того, чтобы лечить то, лечить это, вылечить это. Je vais vous dire une chose. Я скажу одну вещь. Les amis, друзья. La guérison, quand on est malade, c'est indispensable d'avoir des choses pour guérir. Лечение это очень необходимо, когда мы чем-то больны, чтобы выздороветь, нам это надо. Mais Но le potentiel потенциал
presque illimitée практически неограниченной de la santé de l'être humain, здоровья человека. elle n'est pas dans la réaction, dans la guérison de Не quelque в chose, реакции на что-то, чтобы лечить возникшую болезнь. elle est dans la prévention. Она в профилактике. C'est là où il y a le plus grand potentiel pour Это nous. там самый большой потенциал для нас. Donc le Baolife, par Так вот, exemple, Балайф, к примеру, c'est pas pour chercher juste des gens à guérir de quelque chose. это не для того, чтобы C'est искать pas un médicament. просто как-то вылечить людей от чего-то. Ok. Это Ça, не лекарство. en prenant ça, Принимая ok, его, c'est prophylactique. это профилактика. Parce que ça agit sur le Потому centre что de la это santé действует générale. на центр здоровья в целом. D'accord. Ça, c'est le produit par lui-même. Это продукт сам по Il себе. est bon, il est Он simple, хороший, он простой. c'est un Spoutnik alimentaire. Это ваш спутник ежедневный вашего питания. En termes de business, В плане бизнеса, bon, ça aussi en termes de business, ça joue quand il y a un produit это comme ça. тоже играет роль в плане бизнеса, когда есть такой продукт. Mais en termes de business et de marketing, Но в плане бизнеса и маркетинга, les produits qui marchent toujours le plus fort en продукты, général, которые лучше всего срабатывают обычно, surtout en vente directe, в особенности в прямых en продажах, network в marketing, сетевом c'est маркетинге, les produits qui ont une histoire это particulière. продукты, которые имеют особенную историю. Parce qu'ils ont un ingrédient Потому что exotique, в них particulier, есть какой-то ингредиент parce que c'est экзотический, le premier особенный. produit du Потому genre, что это первый продукт своего рода. comme Lumines avec Такой как les Luminous. 200 facteurs de croissance, par С exemple. этими, да, 200 факторов роста. Et le Baolife, И Балайф, il a ça. он имеет это. D'accord. Il a un ingrédient, В нем есть c'est pas le seul, ингредиент. mais il a un Не ingrédient единственный, но в нем qui есть joue un rôle ингредиент, marketing très fort. который играет особенную роль. Marketing. Маркетинговую. Pas que marketing, mais là je Не parle только в là, je parle маркетинге, de но я marketing. сейчас говорю об этом. Le fruit du baobab. Плоды баобаба. Ok. Vous cherchez sur internet Поищите в des интернете. informations sur le fruit du baobab. Информация о плодах баобаба это вообще C'est incroyable. невероятно. William l'a bien expliqué ça aussi. Вильям это тоже очень хорошо объяснял. Et il n'y a aucune compagnie И нет ни одной de компании network marketing сетевого маркетинга dans le monde в мире, qui a des produits у которой был бы et продукт des produits alimentaires